Кажется, у меня скоро будет нервный срыв. Все потому, что у меня есть собака. Я устала слышать: у нас нельзя с животными, только до 5 килограмм, поищите передержку. Приезжайте к нам с собакой любого размера. Ваш питомец будет проживать абсолютно бесплатно. У вас будет отдельная зона для купания. Дополнительно вы получаете набор от нашего партнера 4 лапы. Там есть миски, пеленки, лакомства и много всего другого. И главное, территория обработана от клещей. И если вам интересно, оставайтесь с нами.